Начнем мы наше занятие с вами, познакомились без... все, да? Можем угу. продолжать. Я уверена, что вы уже много чего на самом деле знаете о деньгах. Но э, что можно делать с помощью денег? Покупать. Что, что? Давайте давайте. Вот давайте будем сначала. первый был. Скажи, пожалуйста, что <связывая> можно делать в Что покупать? Все, <связывая> <Чипсы. связывая> а, что продается. <связывая> так, <давай>. <связывая> <Оттемь>. <связывая> Все, что продается, да? Да. Это что такое? Ну, еда, да? да еда, еда. То есть можно да, да, говори. Да, мы сейчас об этом тоже поговорим. Мы сейчас с вами научимся, как это делать. Но экономить. Видите, как много вы всего уже знаете о деньгах? Сейчас я хочу, чтобы мы с вами записали пять причин, почему вы хотите быть погатыми. Я сейчас вам зачитаю одну цитату из книги, вот, и мы перейдем. Значит. Из книги это вот из этой. Большинство людей не знают точно чего хотят, знают только что хотят большего. Представьте себе свою жизнь в виде большой фирмы, которая торгует по каталогу. Если ты напишешь в эту фирму, что ты хочешь большего, то фирма не вышлет ничего. Вот так и с нашими желаниями. Мы должны точно знать, чего мы хотим. Я сейчас попрошу вас написать у себя в блокнотах пять причин, почему вы хотите стать богатым. Да. Что, что вы? Да. как какой хотите. Да. Это будет для вас. Да. Вот напиши, да. что, почему ты хочешь быть показать? Да, да. Что да. ты хочешь да. покупать. Да. Даже молодец. Давайте. Да, давайте пишем минут... зубники и пиши. Нет. Так, нет. Сейчас М -м -м. каждый про себя, что? давайте, что? пока без совета. Каждый про себя, подумайте, почему вы хотите стать богатым. Пять причин и запишите. Что бы вы хотели? Что бы вы хотели? Запишите так. Что бы вы хотели? Может это будет ваш. А, вот ты когда вырастешь, например, хочешь быть богатым, да? да. Почему? Что ты сможешь? Покупать, что ты хочешь, или путешествовать, или еще что-то делать, да, там открыть Почему ты хочешь быть богатым? Вот, запишите. Тогда да, и не добьешься каких-то своих целей. То есть нужно точно знать, чего ты хочешь. Все. Может ты что-то. Да, может ты хочешь что-то купить. И для этого тебе нужны деньги. Запишите. Сейчас можете писать все, что вам приходит в голову. То есть самое даже. Даже если вам это кажется, что это очень странно, вот самолет, да, я услышала, можете записать и это тоже. Вот. Пишите, не стесняйтесь. Все, что приходит в голову по этой теме, можете записывать. Одним, двумя, как хочешь, это твое творчество.